Девчулечки мои, красотулечки, всем привет, мои красавицы! Наступила осень, скоро наступит, красавица, зима, но, к сожалению, мы осенью и зимой начинаем многие болеть. Но недавно ко мне пришла моя клиентка и поделилась со мной чудесным рецептом от бронхита и трахеита. Это просто спасительный и волшебный рецепт для тех, кто часто, к сожалению, болеет. Стоит он копейки, а помогает быстро. Нам понадобятся таблетки от кашля, они так и называются. Грудной эликсир, нашатырно-анисовые капли. Они продаются в аптеке. Рецепт. В стакане растереть 2 таблетки и добавить 1 десертную ложку эликсира и залить 2 столовыми ложками горячей воды. Все перемешать и выпить. Принимать 3 раза в день за полчаса до еды и за 2 часа до сна. Но не забудьте, перед тем, как принимать лекарства, проконсультироваться у врача. Ну а с вами была я, Рубцова Наталья. Не забудьте также подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы к вам приходили наши новые видео. Спасибо за внимание и будьте здоровы, мои девчулечки!